Пожалуйста, не да, да, Вот будь тобой вот, Как, мусор, как будь это? это? Перескачание деятельности журналиста? Журналист. Хорошо. Я вот мое удостоверение. Абсолютно. Но вас не Мало, я не вмешивался в ваши А что вы меня поняли, Я не ломал двери. Вообще никто не ломал. двери. так не надо понять. Двери не ломали. еще раз говорю, Никто, них позвонили, кто никто не ответил. А как еще не с даже не может вот пресса. В пресса. Это, что в Хорошо, присаживайтесь, прессу. Чего что присаживаться? Ну, Мы присаживаться, с, с считайте, этой группой. Там уже Подождите, какой критерий пошло. отбора? Я а не могу фу, понять. Я Если... не знаю, какой критерий отбора. Но это... Ну так а кто вы такой? Представьтесь, пожалуйста. Я представился, а вы? Как это не хочу? А а не права? не, права? Имеете. Ну, так, вы не имеете. имеете? Вы на По... служебном положении? Кто вы такой? Кто вы такой вообще? Хорошо. Я сейчас вообще не буду разговаривать и все. Ну все, тогда не мешай толкайте журналистов. Ожидайте. Зайти. Ожидайте. Не толкайте журналистов. Слушай, подождите! не что? надо, не надо ерундой заниматься. Ну как это? Не толкайте журналистов. Ожидайте. Повторяю. Там же зашли товарищи, выйдут. А потом кто вы потом такие вы выйдут, вообще? Кто, кто вы, вы такие? Выйдут, потом зайдете. А ты записал, что ты дебил, не образовал? Кто ты записал? Я вот этих людей, которые еще. Хорошо. Слушайте, не, не занимайтесь. Но... Сейчас выйдет пресс-секретарь, она вам все объяснит. Мы а хотим снимать. это. А вы кто такой? Кто вы такой? Кто Щас вы такой? Мы не вас. Не парышка я лишь... Вот ты в Аскаве. Представьтесь. Представьтесь, вы выполняете вы службовые mm. обовязки, тогда mm. вы порушаете. Uh -huh. Давайте не будем. Алло, не надо это самое. Слушай, не вздумай атаковать. А я что атакую? Я хочу пройти. Хорошо. Ожидайте. Ожидайте, слушай, не надо переходить на личность. Давайте ожидать. Все нормально, ничего не происходит. А кто переходит на личности? Мы хотим узнать, кто здесь стоит. Да. Кто вы такой? Вы спиробитник? Нет. Нет, так а что вы тут вот работаете? Нет, мы не бандиты. Ну так, как Слушай, же не бандиты? Я говорю, что мы милицию, не бандиты. А? Да, надо вызвать милицию. Ну вызывайте милицию, это на этом все закончится. Давайте милицию вызовем. Правда, давайте вызовем. Да? <свят> давайте. Ну давайте, вызывайте милицию. Скажите, что мы бандиты, вызывайте милицию. Не, вы не а представляете, что, то есть вы нарушаете ну, случайно. Давайте инструкцию. милицию. Если вы охрана, Они у вас должен быть бейджик с названием фирмы, с фамилией, с фотографией. Понимаете или нет? То есть, а сейчас вы бандиты обычные, то есть, нет. даже если вы оформлены тут на охране, ну, вы должны представляться, то есть, вы не выполняете инструкции ДСО, Державной службы охраны. Если вы да, да, ну, закон, э, охранная я, фирма, я знаю, закон, если охранная бандиты, фирма, то получается, ну, вы, то, ваша ожидания. фирма даже будет оштрафована после этого случая. Я понял. Хорошо, ожидайте тогда. Давай я закрою. Дверь. Чего это вы, а это вы закроете? А потом выйдут ваши товарищи, потом зайдете. Нет, это порыжка джаня деятельности журналиста. От 2 до 7 лет, знаете? Хорошо, ждать. Кто вы такие? Представьтесь. Ну, не хочет. Спортклуб. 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 Ну, здорово общайтесь, позвоните милицию. Они с ними Не может вызвать, потому что, что он что нарушает закон. Ничего не нарушает. Абсолютно. Ничего не нарушает. Можете мне поверить. Я адвокат. Вы можете вызвать милицию и составить протокол о нарушении общественного порядка со стороны данных граждан журналистов. А чей вы адвокат? А можете представиться, адвокат, то есть фамилия у вас есть? Есть, Есть. А удостоверение можете показать? Могу показать удостоверение. Хоть идите, представьтесь. Только я предупреждаю, я запрещаю выкладывать в ролики изображение любое. А с вами вы не смеетесь. С вами мы пообщаемся по-другому за оскорбление. Давайте, пожалуйста. Без проблем. Если вы адвокат, вы должны понимать. В запись отключить? Вы знаете, это громадская <решит> Это Ваши вымоги незаконные. Это ваши вымоги, незаконные действия тоже. Имея да. право на личную Мы журналисты. А о, вы, а это... дома, журналисты. И что? Ну так что? Вы <laughs> имеете право снимать. Вы адвокаты Сделать не знаете? Запишение. Вы, вы адвокат? Назовите закон, статью закона, вы Если видите, вы адвокат, да. Гражданский кодекс, который имеет, да? устанавливает право граждан на личную жизнь. Вот. Выключите Процитируйте, пожалуйста, этот кодекс. <laughs> это личная <твоя> жизнь, <laughs> А что вы ее проводите в общественном заведении? Я вам процитирую, пожалуйста. когда будем с вами общаться так за оскорбление, нанесенное мне здесь. Хорошо, не Всё. вопрос. А теперь процитируйте, пожалуйста, чтобы мы не вспоминали про статью 171 Криминального кодекса. А я вам и не угу. угрожаю и не наношу вам оскорбление, так что статья 171 никак нет. Юрист, похоже, совсем далекий. мы посмотрим, кто далекий. Хорошо. Я вам представился, назывался. Обращайтесь. Не перепутайте название. Маю право, раз это так и называется. Знаю, Черновец. Это была когда-то. Когда-то да. Его уже теперь нет. Слава Богу. Надо в ДСО написать просто. Ну, все. И в арх будет инспекция, сколько у них охранников. Если есть, то пусть перечислят по фамилии. А потом... В... -то, то... Ничего не будет ДСО не будет. Ну да. В защиту труда, да, там как и в налоговую платят ли им зарплату официально. Через наемную они взагалі законодавство Украины.

Да? Вот у нас то же самое. Можете рассказать про свою историю? Алло. Вы. Да. Э, ну на митинге попозже. Uh -huh. Я же хочу поведение дома плота два года. Если вы не заплатите штраф, вы никогда ее в жизни не ведете дом я построен до 2004 года. Закон гласит, что вводится в дом вот и бесплатно, без штрафа. Вот я прихожу до одного из них, инспектора рынка, есть такой Анатолий Это какого рынка? Фамилия рынка. А. Это старший инспектор. А. На В бумаги мои попадает. И он говорит, пока ты штраф не заплатишь, ты их не увидишь. Суд Подрежь не особо есть, а продаваем. Никаких штрафов нет. Не помню, позаписывался, остановился. Сейчас секунду. Секунду. Все, можно, да? Слушайте, я обеду, я вам при... еще расскажу. Я помню. Без пресекретаря, просто я, ну, как бы, не... Ну, Но... с... я для... прислужу, раз, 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 там, там с... три с... под... вот, вот, Не, вот, вот, не, вот, вот. вот, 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 вот. Ми вже Все нормально, все нормально, все нормально. все Ситуація така, що ми зустрілися з начальником інспекції. Ми зустрілися з начальником інспекції за порушення правил будівельних робіт, за те, що там відбувся такий, скажімо, пожар, для того, щоб там... Неправильно діє забудовник. Сьогодні буде виписаний припис: тимчасовий припис про тимчасове призупинення роботи. Далі наші дії будуть полягати в тому, що ми будемо вимагати від прокуратури вийти на інспекцію з вимогою, вимогою скасування дозвілу на будівельну роботу цим підрядникам. Ось таке у нас відбулося конструктивна, достатньо близько. Ігорі, ну, що от... хочете додати, будь ласка. Ну дійсно, значить, є лише три підстави, за якими арбоні інспекція може скасувати повністю дозвіл, забрати повністю дозвіл. Це перша заява самого утримувача цього дозволу, що звісно не відбудеться. Друге це рішення суду, і третє це подання прокуратури припис прокуратури. Тобто сьогодні на завдання переконати прокуратуру, що необхідно якомога скоріше подати цей припис. І відповідно можна буде поставити хрест на цьому будівництву за позитивним сина. А вони підтвердили чи скажімо, що на всіх дозвіл? У них всі є дозвіллені. Нехі всі дозвіли все підтвердили. Дійсно, що зараз. Де юре цей безла там є узаконеним чим режим дозвіл не давала до зараз. Він він каже, що він корінник і він дає тимчасовий припис про тимчасове призупинення робіт. Сьогодні буде а далі завтра буде копія завтра. А завтра буде звернення до прокуратури. і ми будемо вимагати, щоб прокуратура саме вийшла. це третя підстава, коли можна припинити або зупинити будівельні роботи саме з. З приписом прокуратури призупинення, або, скажімо так, відміну дозвілу на проведення будівельних робіт в цілому. От за таким сценарієм ми будемо рухатись далі. Як керівника здати, цю інспекції? Кучер. Сергій Миколаєвич. Сергій Миколаєвич Кучер. Там внизу люди чекають. Що... Зараз ми вийдемо і до людей. Та... Але, Але ж ця архбут неодноразово покривала і, ви... і казала, ви, що дії будівельних будь... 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 не ведеться, коли вони ведуться. так прокуратура може ще відповідати. Прокуратура відповідає переслала на і все. Там ще один депутат хоче особисто переговорити. Начальник зараз є розглядає. Він якраз на цих броньованих дверях. Добре, я зараз. На дверях де ми з вами тільки що стояли і чекали. А ми йдемо вже. Дякую вам. Все, пішли, пішни. Зараз прессекретар там вийде, якщо що викриваєш. Допустимо, так що бачите, десь так.

Тут, на этом этаже, так, два так, а на сьомому поверсі теж два охоронці, які сиділи і гралися в ігру, там, дум чи щось таке, там, по коридорам. Вони тренуються. Слушай, як тут все, Вадик, допущено? Чому ти сьомому не був на акції? Мене закрили в КМДА. У мене уважительна причина. Іра, можна буде знати у вас зараз сюди? Та зараз я зараз зайду, звичайно, До головного. Подолы, я сурок, я сурок, я сурок, все, вы поняли, о чем я? Вот я вам скажу. Период, Украинская православная церковь, Киска подъехала. Да, я помню. Это, мне... это офисная жилищная церковь. Не церковь, алло, не церковь, алло. а самая... А а а а да. Мне сказали, что уже пришло ухвала, да. что я открыто проваливаю. Алло, добрый день. Ні, мене звати Ігор Мірошниченко, Так, я хотів вам передати деякі списки і буквально ще три хвилини. Я без преси, я вам сказав, що я хочу сам зайти, не хвилюйтесь. Як вас звати? Пане Сергію, я заходжу без преси до вас, ніяка преса не ходить. Я ж вам кажу, я особистий.

Вот еще и Камера, да. Это же пивовольная камера. С инфракрасной заливкой. Если вы Господа, еще вопросы какие? Визитку давайте тоже. А вы кто? Мафия. Вы кто? Журналист газеты, наша версия. Документы покажите мне, пожалуйста, и вашу визитку. А визитка обязательно у меня должна быть? Ну а как же? А зачем она мне? Вы же мне для списка. А, нет, Практика. я вам могу дать свой телефон. А удостоверение? Наша версия я просто не знаю. Не знаю, какое... Я вам дам свою большую. Вот. Багато чекалого может подивиться на сайте. Так что вы мне можете позвонить, там

Я... Господа, кто забыл я что Ваня. Я люблю. А скажи, чья сумка? Какая сумка? Женочек. забыли? С пластином. Ваня, я могу. Дать номер телефона, ты, ты будешь меня снимать, О, я приду, сзади, когда ты знаешь, скажешь. Ты, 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 ну, ну, пошли. Или ты уже влюбился, или я не знаю. Да, Идем. Хорошо, Понравился, да. М М М могу дать номер телефона? Давай, давай. Так что, номер телефона? Да пошли уже, хоть прикалываться. Пошли мне, так что, давайте теперь вернемся к вашему.